감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께 해 주옵소서. Прибудь на этом месте только силой Святого Духа. 예배를 통해 영적인 힘을 얻는 시간이 되게 하여 주옵소서. Дай через служение обрести нам новые духовные силы. 말씀이 이해되어지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай благодать, чтобы мы понимали Слово Твое. 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе наши приношения. 기뻐 받아주시며 세계복음화 위하여 사용해 주옵소서. Прими их с радостью и используй на всемирное проповедование и миссионерство. 예수님의 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 마태복음 16장 16절과 17절 두 절 말씀 보시겠습니다. Евангелие от Матфея, 16 глава, 16 и 17 стих. 마태복음 16장 Новый Завет Евангелия от Матфея, 16 глава, 16 и 17 стих. 16절과 17절 두 절 말씀 보시겠습니다. Это Новый Завет, у меня страница 19. 우리 한 목소리로 함께 봅니다. Все вместе прочитаем. Евангелие от Матфея, 16 глава, 16 и 17 стих. 시몬 베드로가 대답하여 이르되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. 예수께서 대답하여 이르시되 바요나 시몬아 네가 복이 있도다. 이를 내게 알게 한 이는 혈육이 아니요 하늘에 계신 내 아버지시니라. 아멘. 오늘은 추수감사 주일입니다. Сегодня у нас День Благодарения. 지난 한 해 동안 우리의 인생을 지키시고 인도하시고 축복하신 하나님께 감사하는 날이죠. Сегодня День Благодарения имеет смысл того, что целый год Бог оберегал нас, Он защищал нас, давал благословения. 그렇다면 우리가 진정으로 하나님께 감사해야 될 것이 무엇일까요? Тогда за что же мы должны благодарить Бога? 단순히 돈 주셔서 감사하고 먹고 살게 해주셔서 감사하고 그런 건 아닐 겁니다. Конечно, это не только из-за того, что Бог давал нам пищу, еду, материальное благословение. 오늘은 영적인 분명한 사실을 알고 하나님이 원하시는 진정한 감사를 회복하는 날이 되어야 되겠습니다. Сегодня должен быть день, когда мы познаем истину и восстановим духовное благословение, которого хочет Господь. 어저께 장례식장을 다녀왔어요. Вчера мы были на поминках. 저희 교회 권사님의 어머니께서 소천하셔가지고 다녀왔거든요. Мы пошли на поминки, потому что умерла мама нашей верующей. 근데 여러분 장례식장은 어떤 곳이죠? 막 슬픈 곳이잖아요. 사람이 죽었으니까. Когда человек умирает, то есть поминки это место, где у людей вызывает чувство грусти. Почему? Да, потому что человек умер. 근데 поминки еще были, не похорон. Похорон. 근데 그 돌아가신 분의 따님이 제가 오니까 막 웃으면서 너무 잘 오셨다 이렇게 맞아주시는 거예요. 장례식인데. Да, ну вот эти вот как похороны на похоронах, и дочка умершей, она, говорит, как хорошо, что вы пришли, смеется с 그래서 улыбкой. 아이고 마음이 많이 슬프시겠어요 이렇게 말을 했거든요 제가. И я сказал, я вам соболезную, конечно, вам тяжело, грустно. 그랬더니 그분이 그러시더라고요. 왜요? И она говорит, почему? 우리 엄마 천국 갔는데 왜요? Почему вы так говорите? Ведь моя мама пошла в Царство Небесное. 그래서 자기는 엄마가 천국 가셔서 너무 좋다는 거예요. И то есть дочка умершей, она радовалась. Почему? Потому что мама пошла в Царство Небесное. 왜 그런가 하니 병원에 10년을 계셨어요. И я узнал причину этого. Ее мама, прежде чем умереть, отправиться в Царство Небесное, она 10 лет лежала в больнице. 너무 아프기도 하시고 또 힘들기도 한 10년을 보내신 거예요, 병원에서. Ну, то есть вот эти 10 лет были очень тяжелыми и мучительными. 근데 계시록 21장에 보니까 눈물도 아픔도 슬픔도 없는 곳으로 이제 하나님이 이 어머니를 데려가신 거죠. Ну вот в Откровении 21 главе говорится, что Царство Небесное это место, где нету ни слез, ни боли, ни печали. 그러니까 엄마가 돌아가신 건 슬프지만 천국 가셨기 때문에 자기 너무 기쁘다 이렇게 이야기하시더라고요. И вот эта верующая, она сказала, конечно, грустно, что мамы нет на этой земле, но с другой стороны радостно, потому что мама пошла в Царство Небесное. 전도서 7장에 보면은 이런 말씀이 있습니다. В Екклесиаст 7 главе говорится. 지혜로운 사람은 그 마음이 장례식장에 있다 이렇게 말해요.
Там говорится, что сердце мудрого находится в доме похорон, 지혜롭지 못한 사람은 그 마음이 잔치집에 있다라고 되어 있습니다. а сердце неразумного находится в доме пира. 그럼 왜 지혜로운 사람은 마음이 장례식장에 있을까요? Тогда почему же сердце мудрого находится на месте похорон? 장례식장은 우리가 유일하게 죽음이라는 것을 생각해 볼 수 있는 장소입니다. Потому что похорон – это единственное место, где мы можем хоть раз задуматься о смерти. 사람이 죽었을 때 많은 사람이 우는 이유가 뭔지 아세요? Вы знаете, в чем причина того, что многие люди плачут, когда умирает человек? 그게 끝이라고 생각하기 때문에 그렇습니다. Потому что считают, что уже все, это конец. 근데 성경 히브리서 9장 27절은 이렇게 말씀하세요. Но Библия Евреям 9:27 говорит, 사람이 한 번 죽는 것은 정하여 있다 이렇게 что 말씀하시면서요. человеку однажды положено умереть. 하지만 그 이후에 심판이 있다라고 И 말씀하십니다. после этого есть суд Божий. 그러니까 죽음이 끝이 아니라는 거죠. Это значит, что смерть плотская – это не является концом. 죽음 이후에 하나님의 심판이 있다는 것이고 Значит, после смерти есть суд Божий. 그 심판 이후엔 천국과 지옥이 있다는 것입니다. И на этом суде выносится приговор. Либо человек пойдет в рай, либо человек пойдет в ад. 이 땅에서의 삶은 80년 정도입니다. Конечно, жизнь человека на этой земле сегодня составляет примерно 90 лет. 하지만 천국과 지옥에서의 삶은 영원한 삶입니다. Но жизнь в раю и в аду, она вечная, она нескончаемая. 그러니 우리 겨우 이 땅에서 80년 살면서 돈 좀 벌었어요, 건강해요, 이걸로 감사하는 수준은 뛰어넘어야 돼요. Мы должны, значит, повысить свой уровень благодарности Богу за то, что мы живем на этой земле где-то 80 лет и имеем пищу, еду, там, одежду. 그럼 우리의 진정한 감사는 어디서부터 나와야 Тогда 되겠습니까? откуда же у нас должна исходить истинная благодарность? 하나님만이 주실 수 있는 영원한 생명. Только Бог может дать вечную жизнь. 하나님만이 주실 수 있는 구원. Только Бог может дать спасение. 하나님만이 주실 수 있는 천국의 축복. Только Бог может дать Царство Небесное. 여러분들의 감사가 여기에서 찾아져야 돼요. И вот и отсюда мы должны стартовать благодарность Господу. 많은 사람들이 이렇게 이야기하더라고요. Многие люди говорят, 돈은 있기도 하고 없기도 하고. деньги сегодня есть, завтра нету. 근데 세상의 모든 것들이 다 똑같습니다. То есть это относится ко всему в этом мире материальному. 결국은 언젠간 사라질 것. Однажды это все пройдет, исчезнет. 나에게 있기도 하지만 사라지기도 하는 것. Есть то, что у меня есть, а может быть это и не будет. 그래서 사람들이 인생 살아가면서요, 어쩔 때는 웃기도 하고 어쩔 때는 울기도 합니다. Поэтому люди, живя в этом миру, испытывают чувство радости и чувство грусти. 막 돈을 벌면 와 너무 기뻐 하다가도 Когда зарабатывают деньги, очень радуются. 사업이 망하면 막 울다가 자기 목숨을 끊기도 해요. И когда терпят крах в бизнесе, плачут и заканчивают жизнь суицидом. 왜요? 있다가 있기도 하고 없기도 하는 것이기 때문에. Почему? Потому что сегодня это есть, а завтра его нету. 그래서 거기에서 감사를 찾으면 반드시 낙심하게 됩니다. И если мы будем в материальном искать благодарность Богу, мы обязательно придем к разочарованию. 하지만 영원한 생명, 구원, 천국의 소망은 잃어버릴 수 있는 게 아니에요. 영원한 것이기 때문에. Но вечная жизнь, спасение и Царство Небесное – это вечное. Его уже нельзя потерять. 그래서 여러분들이 여기에서 인생의 참된 감사를 찾는다? 그 감사는요 절대 잃어버릴 수 없습니다. Если вы будете стартовать и иметь чувство благодарности именно с этих вещей, то вы никогда не разочаруетесь. 그럼 우리가 어떻게 영원한 생명과 구원과 천국의 소망 가운데로 들어갈 수 있습니까? Тогда как же мы можем обрести жизнь вечную, спасение и Царство Небесное? 성경은 오직 예수를 통해서만 가능하다라고 말씀하십니다. Библия говорит, что это возможно только через Иисуса Христа. 그렇다면 왜 오직 예수를 통해서만 이게 가능합니까? Тогда почему только через Иисуса Христа можно получить жизнь вечную, спасение и Царство Небесное?
여러분들은 이것을 잘 이해하셔야 됩니다. 왜? Мы должны это хорошо понять. Почему? 우리가 왜 예수 믿어야 되는지를 바로 이해하셔야 돼요. Мы должны знать, почему мы должны верить в Иисуса. 왜 예수가 아니면 안 되는가 바로 이해하셔야 됩니다. Мы должны знать, почему, если не Иисус, то это невозможно. 성경은 하나님께서 사람을 창조하셨다라고 말씀하십니다. Библия говорит, что Бог сотворил человека. 창세기 1장 27절에 하나님의 형상을 따라 창조하셨다 이렇게 돼 В 있어요. Бытие 1:27 говорится, что сотворил Бог человека по образу и подобию Божьему. 하나님을 닮은 존재로 만드셨다는 겁니다. Это значит, что человек есть подобие, похож на Бога. 하나님은 영으로 존재하십니다. Бог есть Дух. 영으로 존재하시는 하나님을 닮아 우리도 하나님과 같은 영적 존재로 지어진 것입니다. Бог есть Дух, и мы есть подобие Бога. Значит, мы тоже являемся духовным творением. 영적 존재라는 가장 큰 증거가 있어요. И есть самое большое свидетельство того, что человек есть духовное творение. 우리가 영적 행위를 한다는 것입니다. Это то, что человек способен совершать духовные поступки. 이 땅에 그 어떤 동물도 영적 행위 하지 않아요. На этой земле ни одно животное не делает, не совершает духовные действия. 예배하고 기도하고 찬양하는 존재는 사람밖에 없습니다. Только человек способен прийти на служение, прославить Бога и молиться. 그렇다면 하나님이 우리를 이렇게 영적 존재를 지으신 이유가 무엇이겠습니까? Тогда в чем причина того, что Бог сотворил нас как духовное творение? 가장 먼저로는 영이신 하나님을 이해할 수 있도록 우리를 영적 존재로 지으신 거예요. Самая первая причина это в том, чтобы мы знали Бога, который есть Дух. Поэтому мы сотворены как духовное творение. 하나님이 살아계심을 아는 존재로 우리를 만드셨다는 겁니다. Бог сотворил нас такими, чтобы мы знали, что Бог, Он живой. 그래서 하나님과 함께하는 축복을 누리게 하신 겁니다. И дал все благословения человеку, чтобы быть вместе с Богом. 쉽게 말하면 하나님께 예배하고 하나님께 찬양하는 존재로 우리를 만드신 겁니다. Другими словами, Бог сотворил нас, чтобы мы прославили Бога и приносили Ему служение. 그래서 이 속에서 주시는 영적인 모든 축복들을 누리게 하신 것입니다. И среди такого творения Бог дал нам всякое духовное благословение. 그러니까 하나님이 처음 지으신 사람은 당연하게도 하나님을 알고 하나님과 함께하는 축복 속에 있었던 거예요. Первые люди были сотворены Богом, были вместе с Богом и находились в благословении Божьем. 우리는 몸을 가졌기 때문에 건강해야 됩니다. Мы имеем физическую плоть, поэтому мы должны быть здоровыми. 마음을 가졌기 때문에 행복하길 원합니다. Мы имеем душу, и мы хотим быть счастливыми. 그것처럼 영혼을 가진 영적 존재이기에 하나님이 주시는 영적인 축복을 누리는 것은 굉장히 중요한 겁니다. И подобно этому мы есть духовное творение, которое имеет дух. И нам нужно иметь духовное благословение. 근데 세상 사람들 우리가 영적 존재라는 거 몰라요. Но многие люди в миру не знают о том, что человек есть духовное творение. 그러니까 하나님 믿는 거에 관심이 없어요. И поэтому нет интереса к вере в Бога. 돈만 열심히 벌어가지고 건강하게 오래 살면 그게 최고라고 여깁니다. Считают, что вся жизнь заключена только в материальном. Богатство, деньги, успех. 그런데 영적 존재인 우리가 하나님을 모른다는 것 자체가 인생에서 가장 중요한 퍼즐 조각 하나가 빠져 있는 거랑 똑같은 거예요. Но если посудить, человек есть духовное творение, не знает о духовном, это то же самое, что в его жизни, в его организме чего-то не хватает. 영적 존재로서 하나님과 함께하는 축복을 누리도록 창조됐는데 우리가 왜 이 축복을 잃어버렸을까요? Бог сотворил человека духовной личностью и дал все благословения. Но почему же человек потерял это все? 창세기 3장 1절에서 6절에 보니까 아담과 하와가 선악과를 따먹는 장면이 나옵니다. Бытие 3:1-6 описывается событие, когда Адам и Ева вкусили от дерева добра и зла. 하나님 따먹지 말라 명령하셨거든요. Ведь Бог приказал им: не вкусите. 근데 그 하나님의 말씀을 불순종하고 선악과를 따먹게 됩니다. Но человек пошел против слова Бога и согрешил. 우리는 그것을 인류 최초의 죄, 원죄라고 합니다. И мы говорим, что это есть первый грех, первородный грех.
근데 아담과 하와가 이렇게 원죄 지을 수밖에 없었던 이유가 있었어요. Но была причина в том, что Адам и Ева просто не могли не грехопасть. 하나님을 대적하여서 타락한 존재 사단이 성경에 보면 나오거든요. В Библии описывается о сатане, который противостал Богу. 이 사단이 아담과 하와를 속여서 이 원죄를 범하도록 유혹합니다. Этот сатана, он искусил Адама и Еву, и первые люди согрешили. 그 결과로 모든 사람들이 하나님과 단절되게 된 것입니다. И следствием этого стало то, что человек потерял связь с Богом. 그래서 로마서 3장 10절에 보면 의인은 없나니 하나도 없다 말씀하시고요. Римлянам 3:10 говорится, что нет праведного ни одного. 요한일서 3장 8절은 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속하였다 말씀하시고요. 1 Иоанна 3:8 говорится, что сначала дьявол согрешил. 로마서 3장 23절은 이 죄 때문에 하나님의 영광에서 멀어졌다라고 되어 И 있습니다. Римлянам 3:23 говорится, что все лишены славы Божией. 그러니까 한마디로 하나님과 함께하는 축복을 누렸던 우리가 죄 때문에 하나님 잃어버리게 된 겁니다. И другими словами, человек, который имел все благословения, из-за греха потерял все эти блага. 또한 죄 때문에 사단에게 매이게 된 것입니다. Именно из-за греха стал находиться в плену сатаны. 그때부터 성경은요, 요한복음 8장 44절에 보니까 우리의 영적인 신분이 마귀의 자녀가 되었다라고 말씀하세요. Иоанна 8:44 говорится, что ваш отец дьявол, и с того времени духовный статус человека поменялся. 근데 요한복음 8장 44절은 이 마귀를 두고 거짓말장이 살인마라고 말씀하십니다. И в Библии говорится, что сатана это есть лжец, он убийца. 또한 요한복음 10장 10절에는 이 마귀가 도적이라고 표현해 놓으셨어요. Иоанна 10:10 говорится, что он вор. 모든 것을 빼앗고 죽이고 멸망시키려는 존재. Пришел для того, чтобы украсть, убить и погубить. 에베소서 2장 2절에는 공중권세 잡은 자를 우리가 따를 수밖에 없게 됐다 말씀하십니다. Ефесянам 2:2 говорится, что и мы идем за князем, господствующим в воздухе. 그러니까 죄 때문에 하나님 잃어버리고 그때부터 사단 마귀에게 사로잡힌 인생, 사단 마귀를 따라갈 수밖에 없는 인생 되었다고 성경 말씀하시는 거예요. Библия говорит, после того, как человек грехопал, он стал находиться в плену сатаны и делает то, что ему угодно, и идет за сатаной. 우리가 하나님과 함께하는 이 영적인 축복을 잃어버리고 사단에게 매여버린 영적 문제 가운데 들어왔다? 이것은 굉장히 큰 문제입니다. Если человек потерял все духовные благословения и попал в плен сатаны, это является очень серьезной проблемой. 왜냐하면 사람은 마음을 가졌고 육신을 가진 존재거든요. Почему? Потому что человек имеет плоть, имеет душу. 마음이 무너지면 육신이 병듭니다. И если человек духовно не имеет покоя, он потом болеет плотью. 왜냐하면 마음과 육신이 하나기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что плоть и душа взаимосвязаны. 분리가 안 돼요. Их нельзя разделить. 여러분들 육신이 병들잖아요. 마음이 병들어요, 사람은. Если человек болеет физически, тогда он начинает болеть и душевно. 그래서 사람들은요, 건강하기 원하고 행복하기 원하는 거예요. Поэтому люди хотят быть счастливыми, хотят быть здоровыми. 두 개가 다 만족되어야지만 살아갈 수 있어요. Почему? Человек должен получить удовлетворение в этих вещах и сможет жить спокойно. 근데 여기에다 더하여서 사람은 영혼을 가졌단 말이죠. Но еще сюда добавляется то, что человек есть дух. 우리가 어떠한 영적 상태 속에 있느냐가 여러분들의 마음과 여러분들의 육신에 지대한 영향을 끼칩니다. В каком духовном состоянии находится человек, это влияет на его душу и на его жизнь. 하나님이 함께 하신다고 하면 그것이 여러분들의 마음과 삶에 긍정적인 영향을 끼치겠죠. Если Бог вместе с человеком, тогда его дух будет оказывать позитивное влияние на душу и на его жизнь. 하지만 우리가 하나님을 잃어버리고 이 사단 마귀에게 사로잡히게 되었다. 그것이 여러분들의 마음과 생각에 부정적인 영향을 끼칠 수밖에 없습니다. Но человек потерял связь с Богом. Его дух находится в плену сатаны, и, естественно, все приходит к разрушению, к негативу. Душа и жизнь. 왜요? 거짓말장이요, 살인자니까. Почему? Потому что сатана, он лжец, он вор. 도적이기 때문에. Он пришел, чтобы украсть. 또한 계시록 12장 9절 천하를 속이는 자이기 때문에. Откровение 12:9 говорится, что сатана обольщает всю вселенную. 근데 성경은 우리가 죄 때문에 하나님 잃어버린 그 순간부터
지금 이 영적 상태 속에 우리가 들어왔다라고 말씀하시는 거예요. Человек грехопал и попал вот в это страшное духовное состояние. Об этом говорит Библия. 그러니 사람들은요, 공부도 열심히 하고 돈도 열심히 벌고 인생 최선을 다해서 열심히 살아가는데 그 마음의 평안함이 없는 겁니다. Именно поэтому люди сегодня достигают Олимпов, успеха этого мира, очень образованные, живем в мир инноваций, но в сердце нету мира и покоя. 우울증으로 조울증으로 살아갑니다. Сегодня люди живут, имея душевные расстройства, депрессия, агрессия, 악몽에 시달리기도 하고 환청에 시달리기도 하고 귀신을 보기도 합니다. видят ужасы, кошмары, потусторонний мир, бесов, какие-то видения. 약을 먹지 않으면 분노를 조절하지 못해요. Без лекарств уже не могут преодолеть чувство агрессии. 지금 이 시대에 많은 사람들이 정신과 치료 받고 살아갑니다. Сегодня очень многие люди посещают психологические клиники. 평안함이 없으니까. Почему? Потому что не имеют мира. 스트레스가 심하니까. Получают очень сильный стресс. 우리가 인생이 점점 막 과학도 발전하고 의술도 발전하고 세상 점점 좋아지는데 사람들의 마음은 점점 무너지고 있다니까요. Сегодня этот мир идет вперед, развивается наука и медицина, но душа человека, она идет к совершенной разрухе. 요즘에는요, 밖에 나가서 일 안 해도 정부에서 돈을 줘요. Значит, в Южной Корее, если местное население не работает, государство дает им денег. 밥 굶지 말라고 쌀도 보내줘요, 사람들한테. Чтобы люди не голодали, выдают рис, оказывают помощь. 저희 집에 6살짜리 꼬맹이가 있거든요. Значит, у меня есть маленький сын, ему 6 лет. 이 어린아이들 키우는 집에는요, 과일 박스도 보내줘요. Те, в чьих семьях есть такие маленькие дети, государство отправляет даже ящики фруктов, овощей. 그래서 지난주 월요일날 집에 박스가 하나 와 있길래 뜯어보니까 과일이 잔뜩 들었어. И в прошлый понедельник, значит, была сделана доставка, смотрю, стоит коробка у двери, открыл, а там полный ящик фруктов. 애 키우느냐고 고생한다고 정부에서 박스로 보내줘요, 과일을. Из-за того, что очень трудно растить детей, государство заботится и вот так делает помощь. 그럼요, 사람들이 좀 그렇게 복지 혜택도 받고 하면 뭔가 기쁘고 행복해야 되잖아요. Если вот человек живет в государстве, где очень развита вот такая социальная помощь и защита, по сути должен быть счастливым, но... 근데 세상 사람들 마음이 다 무너지고 있습니다. Но посмотрите сегодня, душа и жизнь людей, она совершенно разрушена. 왜냐, 사람은 영적 존재거든요. Почему? Потому что человек есть духовное творение. 하나님이 함께 하시는 축복 없다? 그러면요, 마음이 무너질 수밖에 없어요. Если у человека нет благословения, присутствия Божьего, он обречен на поражение. 이 도적 같은 놈이 여러분들의 마음으로부터 평안함을 앗아가는 겁니다. Вы знаете, потому что есть вор, который ворует вот этот душевный мир и покой. 그래서 성경은 뭐라고 말씀하시냐면 이 마귀에게 틈을 주지 마라 이렇게 돼 있어요. И Библия говорит, не давайте место дьяволу. 마음에 틈을 주지 마라. Мы не должны давать ему место в нашей душе. 그러니 여러분, 그 육신과 삶이 어떻게 되겠습니까? Тогда жизнь человека без Бога какова? 마음이 무너지면 삶도 안 되는 것입니다. Если человек не имеет душевного мира и покоя, значит и жизнь приходит к разрушению. 마음이 무너지면 육신도 병들어 버려요. Почему? Потому что если нет душевной стабильности, ничего не получается. 그러니까 사람들이 결혼도 하고 일도 열심히 하고 돈도 열심히 버는데 삶에 만족이 없어. Люди сегодня себя образовывают, они зарабатывают много денег, вступают в брак, заводят семьи, а удовлетворения нет. 삶의 즐거움과 기쁨이 없어요. Нету радости, нету веселья в жизни людей. 그러니 부어라 마셔라 할 수밖에 없는 거예요. И поэтому вынуждены жить в алкоголе. Каждый день выпивают. 심지어 어떤 사람들은요, 몸에다 마약을 집어넣고 살아요. Сегодня процветает наркомания. 만족이 없으니까. Почему? Потому что нету чувства удовлетворения. 뭔가 짜릿한 걸 찾아가는 거예요. И человек ищет чего-то такого вот особенного. 그러니까 마약도 집어넣고 막 그 독한 술도 집어넣고 Поэтому впадает в алкоголь, в наркоманию. 원치 않는 실패, 고통, 질병의 문제가 찾아옵니다.
И приходят в жизнь людей поражения, неудачи, беды, которые они не хотели бы иметь в жизни. 마음의 여유가 없으니까요. 가정도 깨어져요. В сердце нету какого-то мира и покоя, поэтому разрушаются семьи. 막 결혼하기 전에는 막 새벽까지 통화하면서 오빠 나 오빠 없으면 안 돼 막 이러면서 연애하다가 До вступления в брак, значит, был период, когда до рассвета не могли жить друг без друга. Звонили и говорили: ой, дорогой, я, знаешь, не могу без тебя. 데이트하고 좀 전에 헤어졌는데 전화해가지고 또 보고 싶어 막 이랬었는데 그죠? Только что расстались со свидания, не успели расстаться, опять звонят и говорят: вот я соскучился, жить не могу без тебя. 몇 년 살다 보니까 인간아 너하고는 도저히 못 살겠다 이래가지고 이혼하고. Но потом, через некоторое время, говорят друг другу: не могу жить с таким человеком, семья распадается. 여러분 유럽에 있는 대부분의 국가에서는요. 너 아버지 누구시니 물어보는 게 질문이 되게 예의에서 벗어나는 질문이에요. В Европе, значит, когда у детей или у кого-то спрашивают, кто твой отец, это считается невежество, 왜냐? некультурно. 이혼을 너무 많이 하니까. Почему? Потому что очень много развода. 이혼하고 재혼하고 이혼하고 재혼하고 이러니까 낳아준 아버지, 키워준 아버지, 지금 아버지, 막 아버지가 여러 명이야. То есть женщина вступила в брак, развелась, потом опять вступила в брак, с кем-то живет, и один ребенок, один отец это гинекологический, второй воспитал, с третьим, которым живет, и в общем у одного ребенка несколько отцов. 삶에 만족이 없이 방황하는 인생을 살아가는 겁니다. И живут жизнью, в которой нет чувства удовлетворения, и блуждают в этом мире. 심지어는 자살하는 사람들이 그렇게 많아요. Очень много людей, которые заканчивают жизнь суицидом. 성경은 영적인 무너짐 속에서 사람들의 마음의 무너짐과 삶의 무너짐이 시작됐다라고 말씀하십니다. Библия говорит, что все эти проблемы начались с духовного грехопадения человека. 사람들 이 문제를 해결해 보려고 나름대로 노력해요. И люди, чтобы разрешить эти проблемы, прибегают к различным способам. 공부도 열심히 해보고 Учатся усердно, 돈도 열심히 벌어보고 усердно зарабатывают деньги, 운동도 열심히 해보고 занимаются спортом, 최선을 다해서 살아갑니다. прилагают все усилия, чтобы жить успешной жизнью. 근데 근본적으로 하나님을 잃어버린 이 문제와 사단에게 사로잡힌 이 문제가 해결되어지지 않고는 아무리 노력해도 안 되는 겁니다. Но если человек не разрешит проблему греха и сатаны, сколько бы человек ни старался что-либо делать, это все бесполезно. 그런 거 다 해봐도 안 되니까 사람들은요 그 다음부터 뭐 하냐 우상 숭배하며 살아갑니다. И после того, как человек приложил все усилия и ничего не получается, стал поклоняться идолам. 제사도 지내고 고사도 지내고 점도 치고 굿도 하고 막 난리도 아니에요. Занимаются идолослужением, ходят к гадалкам, ворожеям, носят различные амулеты, талисманы, и все напрасно. 그런데 고린도전서 10장 20절에 보니까 이방인의 하는 제사는 귀신과 교제하는 거다 이렇게 돼 있어요. 1 Коринфянам 10:20 говорится, что вот это вот идолослужение, это есть не что иное, как общение с 그러니 бесами. 우상 숭배 하면 할수록 무너질 수밖에 없는 겁니다. И чем больше человек занимается идолослужением, тем больше обречен на гибель. 더 중요한 것은 히브리서 9장 27절 사람은 한 번 죽는다 이렇게 돼 있습니다. Но Евреям 9:27 говорится, что человеку однажды положено умереть. 영원히 살 사람이 이 땅에 없어요. Нет никого, кто бы жил на этой земле вечно. 누구나 한 번은 이 땅 떠나갑니다. Однажды мы все покинем этот мир. 그 이후에 하나님 앞에 심판받게 된다 이렇게 돼 И 있어요. после этого предстанем на суд Божий. 하나님을 아는 자, 예수를 통해 구원받은 자 천국에 이르게 됩니다. Тот, кто знает Бога, кто уверовал в Иисуса, пойдет в Царство Небесное. 하지만 하나님을 모른 채 사단에게 사로잡힌 자 지옥으로 들어가게 됩니다. Но тот, кто жил без Христа, не знал Бога, пойдет в вечный ад на вечные 그 муки. 이유가 마태복음 25장 41절에 나와 있어요. Матфея 5:41 говорится, 이 지옥이라고 하는 것은 마귀와 그의 사자들을 위해서 예비된 곳이다 이래 돼 있습니다. что ад – это место, приготовленное для дьявола и его приспешников.
그러니까 이 지옥은 아무나 들어가는 데가 아니에요. 마귀와 마귀에게 속한 자들이 들어가는 곳이에요. В ад идут люди, которые находятся в плену сатаны. 우리는 하나님을 잃어버린 채 마귀에게 속한 자 되었다 말씀드리지 않았습니까? Ведь сказано, что человек потерял Бога и стал находиться в плену сатаны. 그러니 이 땅 사는 동안에 예수를 만나지 못하면 이 땅 떠나가는 날 심판받고 지옥으로 들어가는 겁니다. И если, живя на этой земле, не встретиться со Христом, в день, когда покинет этот мир, пойдет в вечный ад на вечные муки. 결국 모든 문제의 시작은 하나님을 잃어버린 것입니다. И начало всех проблем – это то, что человек потерял связь с Богом. 죄 때문에 하나님 잃어버리고 사단에게 사로잡힌 게 모든 문제의 시작인 것이죠. Проблема в том, что человек грехопал и находится в плену сатаны. 어떻게 하면 이 문제 해결할 수 있겠습니까? Тогда как можно решить эту проблему? 공부 열심히 하면 됩니까? Можно ли решить это образованием 착하게 살면 되겠습니까? или доброй жизнью? 전 재산을 기부하면 되겠습니까? Или, может быть, вы пожертвуете все свое имущество государству или бедным людям? 저 아프리카 가서 봉사활동 하면 되겠습니까? Может быть, поедете в Африку, пожертвовав своей жизнью ради африканского государства? 그것으로는 사단의 권세 이길 수가 없어요. Вы знаете, ничем нельзя победить сатану и его 그것으로는 власть. 하나님 만날 수가 없어요. И никаким человеческим способом нельзя встретиться с Богом. 우리가 하나님께로 갈 수 없으니까 하나님이 우리를 찾아오신 겁니다. Так как мы не можем пойти к Богу, Бог пришел к нам. 하나님이신 예수님이 우리에게 오신 거예요. Бог, который есть Иисус, пришел к нам в этот мир. 우리가 갈 수 있다면 하나님 오실 필요가 없죠. 야, 잘 와라 이렇게 И 말씀하시면 если 되지. бы, например, мы сами могли бы пойти к Богу, тогда Богу не нужно было бы приходить к нам. 즉, 이 영적인 문제는 내 힘으로 해결이 안 된다는 것입니다. Вот эти духовные проблемы нельзя решить силами человека. 그래서 길로서 이 땅에 오신 이가 바로 И 예수님이십니다. поэтому Иисус есть путь ко встрече с Богом. 이 예수님이 세 가지 중요한 일을 И 하십니다. Он выполнил 3 очень важные работы 십자가 위에서. на кресте. 예수님 가장 먼저 십자가 위에서 우리를 위해 피 흘려 주셨습니다. Иисус пролил свою кровь на Голгофском кресте ради нас. 로마서 8장 1절 2절에 보니까 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함 없다 이렇게 말씀하세요. Римлянам 8:1-2 говорится, что «Ибо нет никакого осуждения во Иисусе Христе, 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 우리를 해방했기 때문에. потому что закон Духа жизни во Иисусе Христе освободил меня от закона греха и смерти». 그래서 예수님은 우리의 죄를 끝내신 참 제사장 되십니다. Иисус есть истинный первосвященник, который разрешил проблему греха. 아들이 나타나신 것은 마귀가 하는 모든 일을 멸하기 위함이다 말씀하십니다. Для сего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 예수는 사단의 권세를 꺾으신 참 왕이 되십니다. Иисус есть истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 내가 곧 길이요 진리요 생명이 나를 말미암지 않고는 아버지께로 올 자 없다 말씀하십니다. Иисус есть путь истины и жизни, и никто не может прийти к Отцу, как только через Него. 하나님 잃어버린 우리에게 하나님 만나는 유일한 길이 되신 것입니다. Единственный путь ко встрече с Богом – это Иисус Христос. 그래서 우리는 예수를 참 И 선지자라 мы 부릅니다. говорим, что Иисус есть истинный пророк. 죄악의 문제를 끝내시고 사단을 꺾으시고 하나님 만나는 길을 여신 이 예수를 우리는 그리스도라고 부르는 것입니다. Мы говорим, что Иисус есть Христос, истинный пророк, царь и священник. 그래서 여러분들 예수 그리스도라고 하잖아요. И мы говорим поэтому, Иисус есть Христос. 예수는 그리스도의 이름. Иисус – это имя, а Христос 그리스도는 예수께서 하신 일. – Его должность, дело. 그리스도로서 하신 일이 뭐냐? 죄악의 문제, 사단의 권세, 하나님 떠난 문제를 끝내신 겁니다. Что означает Христос? Это то, что Он есть истинный царь, пророк и священник, и который разрушил дела сатаны, открыл путь ко встрече с Богом и решил проблему греха. 성경은 이 예수를 믿고 마음에 영접할 때 하나님의 자녀 된다 말씀하십니다. И когда человек принимает сердце Иисуса, становится чадом Божьим. 오직 예수를 영접할 때 이 인생의 문제에서 빠져나와서
영원한 생명과 구원과 천국의 소망 가운데로 들어가게 되는 겁니다. Когда человек принимает сердце Иисуса, он получает свободу от этих духовных проблем и обретает вечную жизнь спасения и Царство Небесное. 이 시간 우리 진심으로 예수님 마음속에 영접하는 기도를 함께 드리겠습니다. А сейчас мы искренним сердцем пригласим в сердце Иисуса Христа. 두 눈을 감으시고 두 손을 모으시고 우리 엘레나 성도 집사님께서 기도하실 때 따라서 함께 기도하시면 되겠습니다. Закройте глаза, и сейчас мы примем в сердце Иисуса Христа. Повторяйте вслух. 함께 기도합니다. Помолимся. Любящий Бог, все это время я жил без Тебя, не знал, откуда пришел и куда иду. И сейчас я признаю себя грешником и открываю двери своего сердца и принимаю в сердце Иисуса Христа, Богом и Спасителем. Войди в мое сердце Духом Святым и веди меня. Благодарю Тебя за то, что я стала чадом Божьим. Молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘. 네. 하나님의 자녀이심을 꼭 기억하시고 왜 예수 아니면 안 되는가 잊지 않는 우리 귀한 성도들 되시기 바랍니다. Сегодня вы все стали детьми Божьими. И не забудьте, что единственный путь спасения – это Христос. 그리고 나를 구원하신 하나님께 날마다 감사하는 인생 되시기 바랍니다. И живите жизнью, в которой каждый день есть благодарность Господу. 제가 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя. 우리를 구원하심 감사드립니다. Благодарим за спасение. 예수 그리스도의 언약을 일평생 잊지 않게 하옵소서. Благослови, чтобы мы никогда не потеряли завет об Иисусе Христе. 구원받은 하나님의 자녀임을 기억하게 하옵소서. Дай нам всегда помнить, что мы есть спасенные дети Божии. 예수님 이름으로 Имя 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 여러분 오늘 추수감사 주일이라 3층에서 성찬식이 있습니다. Сегодня у нас есть День Благодарения, поэтому на третьем этаже на 11 часов служение будет причастие. 그래서 세례 받으신 분들은 다 성찬식 참여하실 수 있거든요. Все, кто получили крещение, имеют право принимать причастие. 그래서 오늘 11시 예배에 꼭 참여하시고 성찬식도 같이 나누시고 그렇게 돌아가시면 되겠습니다. Пожалуйста, посетите служение в 11 часов и примите участие в хлебопреломлении. 오늘 새롭게 저희 새가족부란다. 우리 러시아 예배 참여하신 귀한 성도님들이 계셔서 잠시 소개하겠습니다. Сегодня к нам